Эй, алло, ты что тут забор срисовываешь? Нельзя, частная территория. Извините, а лес можно? И лес нельзя, частная территория, говорю. А небо над лесом? Небо — это частное небо на частной территории. Ну а деревья? Ты не слышишь меня, что ли? Это частная территория, нельзя. Извините, может, можно листики? Да и листики нельзя, частная территория, говорю. У меня просто моя фантазия называется «Бабье лето закончилось». Слышишь, убери, фантазер. Это? Убирай, убирай. Все убирай, говорю. Ну вот, вот, можешь же, другое дело. Это у таких, как ты, бабье лето заканчивается. У нормальных мужиков бабье лето круглый год. Уловил? Уловил. Давай, иди к себе, рисуй на частной территории. Быстрее! Понял.